Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и мой сегодняшний собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Кризис не кончится, а нефть подорожает еще на 25%. США прогнозируют, что перебои в поставках нефти из-за войны с Ираном продлятся до конца 2027 года, пишет Bloomberg. Мировые коммерческие запасы нефти на судах и нефтебазах составляют порядка 7,8 миллиарда баррелей на момент начала войны. Это 20% от мировой добычи или весь годовой объем экспорта из стран Ближнего Востока. Александр, фактически сейчас не существует дефицита нефти, и фьючерсы на нефть оправданно стоят меньше 100 баксов. Но что же начнется, когда этот запас добьют и проедят? Вам слово. Давайте мы так, что такое коммерческие запасы как таковые? То есть, по большому счету, нефть добыли, она не оказывается сразу у потребителей. И дело не в том, что там нужно пройти установку подготовки нефти, потом, значит, в некую систему трубопроводов и дальше в зависимости от того, что вы там за производитель, либо до порта отправляете, либо отправляете в трубу еще большего размера и гоните потребителя напрямую. Неважно. То есть дело не в том, дело не в самой форме вот этой вот подачи нефти, а в том, что доставка нефти требует определенного времени. И когда мы видим, что запасы составляют там 7 миллиардов, то это какого рода запасы? Ну, к примеру, вы, нефтеперерабатывающий завод, купили нефть, и она у вас где-то, ну, давайте используем слово «складируется». Это запас. Это запас, который вы постоянно имеете для осуществления своей деятельности. Далее, некая нефть пошла морем. То есть ее загрузили в танкер, танкер отправился, и он идет 2 недели, он идет 3 недели, может он идет 4 недели до потребителя. Он пришел к потребителю, еще какое-то время тратится на разгрузку. И вот пока танкер идет, это все некие коммерческие запасы, находящиеся в море. При этом данные объемы, ну, скорее всего, уже кому-то проданы с высокой долей вероятности. Может быть, их еще перепродадут, такое тоже возможно. Но на данный момент мы можем сказать о том, что речь идет лишь о объемах запасов, которые куда-то перемещаются или складируются в рамках уже существующих процедур обычного, то есть обычного процесса, который у вас имеется, извините за несколько неловко сформулированную фразу, имеется в рамках ваших производственных циклов. Ну, то есть вот у вас нефть, вы ее по чуть-чуть берете, перерабатываете, производите нефтепродукты. Далее. Вопрос не в том, какой конкретно объем нефти, объем коммерческих запасов имеется в данный момент. Вопрос в том, насколько велик профицит или дефицит относительно нормального уровня этих самых запасов коммерческих. И вот если мы посмотрим на прогнозы, если мы посмотрим на существующие прогнозы, которые публикуют в том числе и Управление энергетической информации при Минэнерго Соединенных Штатов, то мы увидим достаточно скептическое отношение к перспективам мирового рынка. Да. Давайте про запасы пару слов еще скажу, а то я как-то перескочил на прогнозы. То есть, когда мы говорим про запасы, вот эти все миллиарды, это не то, что у вас вот на складе сейчас есть, и вам плевать. Что там откуда-то не поступает, и ладно. У вас есть определенные циклы производственные, и к моменту начала следующего цикла у вас должно быть восполнение запасов. Если существует дефицит, вы не можете в полной мере эти запасы восполнить. То есть тот факт, что у вас сейчас есть некие объемы нефти, или вам доставляют некие объемы нефти, не гарантирует, что вы сможете и дальше иметь тот же уровень запасов и сможете нефть купить. Вот что такое дефицит. То есть, когда говорится о неком среднем уровне суточных поставок, суточной добычи, то это более значимый показатель, чем показатель, который касается коммерческих запасов. Коммерческие запасы могут вырасти, могут снизиться. Отчасти они, конечно, являются важным маркером для прогнозирования всяких разных экономических движений, но с точки зрения мирового глобального рынка это далеко не самый важный показатель. Хотя он тоже может свидетельствовать о тех или иных процессах. Например, в 2020 году
был избыток предложения, который в какой-то момент достигал, избыток запасов, который в какой-то момент достигал порядка 1 или даже 1,5 миллиардов баррелей. Тут про 7 с лишним речь идет. Так это нормальный уровень или это ненормальный уровень? Вот что нужно понять. Нужно сравнивать с уровнями на тот же период времени за предыдущие годы. И вот тогда мы можем уже говорить, хватает, не хватает нефти. Но мы можем об этом говорить только если добавим еще одно важное обстоятельство – спрос. Потому как произвести нефть, поставить, переработать, потребить некие нефтепродукты, вот этого всего, точнее разговора об этом всем мало. Важно еще понимать, а сколько нефти вообще нужно. И за время кризиса, который мы сейчас наблюдаем, мирового энергетического кризиса, спрос на нефть сократился. Есть некие споры о том, насколько спрос сократится и когда произойдет оздоровление, когда произойдет восстановление, насколько бурным оно будет. Так, например, страны ОПЕК предполагают, что уже к концу 2026 года ситуация нормализуется, то есть поставки возобновятся и будет иметь место эффект отложенного спроса. То есть страны ОПЕК исходят из того, что спрос пусть и немного относительно такого же показателя за предыдущие годы, но вырастет. А, например, Международное энергетическое агентство говорит о том, что спрос сократится на 1,6 миллиона баррелей в сутки. Ну, то есть средний показатель спроса в 2026 году сократится относительно среднего показателя за 2025 год на 1,6 миллиарда кубов. А в 2027 году, прогнозирует МЭА, спрос на нефть вырастет. Но когда они говорят «вырастет на 2,4 миллиона баррелей в сутки», можно, конечно, схватиться за сердце и сказать, что с МЭА произошло. Они настолько огромный рост спроса прогнозируют. Все нормально. Первые 1,6 миллиарда кубов из этих 2,4 это восстановление. То есть если в 2026 году было падение на 1,6, а в 2027 будет рост, то первые 1,6 это просто восстановление до тех показателей, с которых началось падение в 2026 году. А реальный рост по прогнозу МЭА составит 0,8 миллиарда кубов. Ну, то есть 2,4 минус 1,6. 0,8. И это примерно соответствует постоянно публикуемым оценкам Международного энергетического агентства относительно роста спроса на мировом рынке. Но для нас сейчас важно следующее, что вот эти прогнозы, это интересно, но это интересно, знаете, интересно будет подбить итоги 2026 года и сделать выводы о том, кто был прав больше, кто был прав меньше, ну и какие-то там прогнозы на 2027 год прикинуть. Но сейчас вот эти данные говорят о том, что произошло резкое снижение спроса уже на данный момент, уже сейчас. И значит, те коммерческие запасы, которые имеются, плюс поставки из стратегических запасов, которые осуществляют США, Япония и так далее, они позволяют более или менее сглаживать текущие проблемы, связанные с нехваткой предложений стран Ближнего Востока. То есть, еще раз, спрос упал, из стратегических запасов нефти подбросили. И в итоге вы приходите к ситуации, когда, ну, вроде нормально, вроде еще живем, вроде все получается. Вот еще немножечко они там договорятся, поставки возобновятся. Но у этого подхода есть большой минус, ну, с точки зрения потребителя. Большой минус заключается в следующем, что чем дольше происходит вот такое оттягивание острой фазы кризиса, и чем меньше шансов на возобновление поставок в разумные сроки, тем больнее эта ситуация ударит в более поздний период по всем потребителям. То есть острая фаза кризиса все равно случится, но просто позже и в больших объемах. Потому что парировать ее уже не будет материальных ресурсов для парирования. Ну, просто потому что стратегические запасы либо будут исчерпаны в значительной степени, либо техническая возможность извлечения нефти из этих стратегических государственных запасов резко снизится. Заметьте, стратегические запасы и вот эти коммерческие – это вообще разные штуки. То есть нефть идет в море – это коммерческий запас, условно говоря. Нефть в специальном государственном хранилище, на всякий случай, это стратегический запас. И вот из этого запаса нефть можно извлечь и гасить волны кризиса, но лишь отчасти. Кстати,
довольно сильно покупателям, каковым является и он сам, помогает Китай. Китай резко сократил спрос на нефть в течение всего этого кризиса, и сокращение в основном было связано с тем, что местные потребители стали в большей степени пользоваться общественным транспортом, нежели своим личным транспортом, как обычно. Ну, просто потому что нефтепродуктов меньше, они что-то дорожают, ну его, поедем на электричке. Вот и все. Плюс ко всему у Китая есть стратегические запасы, объем которых носит оценочный характер. И если эти оценки верны, то у Китая в стратегических запасах нефти больше, чем у всех остальных игроков вместе взятых. И вот он потихонечку стравливает эти запасы на внутренний рынок, плюс люди несколько сократили спрос, и за счет этого опять же снижается давление на мировой рынок, но стратегические запасы других игроков резко сократились. Так, например, к настоящему моменту у Соединенных Штатов все еще очень много запасов, но стратегических, но они ушли ниже отметки в 300 миллионов баррелей. То есть, еще раз, это много. Но к моменту начала распродажи имени Трампа было 415 миллионов баррелей, а к началу распродажи, который начал еще Байден в конце 2021 года, было примерно 617 миллионов баррелей. То есть, для того, чтобы вернуться на тот уровень, с которого эти запасы начали падать в 2021 году, необходимо купить 300 с лишним миллионов баррелей. Вот эти 300 миллионов баррелей со стороны Америки, еще некие объемы, исчисляемые десятками миллионов баррелей со стороны Японии, также со стороны стран Европейского Союза. Все это создает отложенный спрос, который будет давить на мировой рынок. Ну, по крайней мере, если эти страны начнут восполнять запасы. И тут парадокс заключается в следующем. Если Международное энергетическое агентство окажется право, и с 2027 года резко вырастет производство, ну то есть, по их мнению, производство не только достигнет до кризисных показателей, потому что все, нормализуется ситуация на Ближнем Востоке, поставки возобновятся, но, что важно, спрос, о котором я говорил чуть ранее, будет расти медленнее предложения. Ну, это мнение, которое МЭА высказывает с ноября 2023 года. И вот если МЭА окажется право, и действительно предложение будет расти быстрее спроса, то цены упадут. Ну, собственно говоря, ради чего они такого рода прогнозы публикуют? Чтобы давить на фьючерсы снижались и постоянно держались на низком уровне. И неважно, что там как там выглядит спотовая торговля. Неважно, что конкретно сейчас нефть покупается за 100 и более долларов за баррель в моменте. Не по фьючерсным контрактам, а по спотовым. Это вообще не важно. Важно давить на вот этот фьючерсный рынок, пусть фьючерсы будут на низких уровнях. Что в этом хорошего? Хорошо в этом следующее. Чем ниже будет цена по фьючерсам, тем больше шансов, что все эти страны, Япония, Штаты, Германия, там прочие, кто распродавались, Великобритания, опять же, кто распродавал свои стратегические запасы, что эти страны начнут восполнять эти запасы. И то есть вот тот спрос, который спрогнозировала МЭА, окажется, ну, несколько выше, точнее, ниже того спроса, который мы увидим в реальности. Просто потому, что кроме текущего спроса, ну, то есть тех объемов нефти, которые нужны сейчас на производство нефтепродуктов, на различного рода нефтехимию и прочее, будет еще спрос со стороны государств, которые будут потихонечку, полигонечку восполнять стратегические запасы. Для штатов сейчас, по идее, штатам, точнее, необходимо восполнить более 300 миллионов баррелей. Это мировая добыча примерно за 3 суток. Если кому-то кажется, что добыча за 3 суток это ничто, нет, дорогие друзья, это довольно существенная величина. А нехватка предложения, которая была накоплена к настоящему моменту из-за тех ограничений, которые возникли на Ближнем Востоке, уже превысила миллиард 200 миллионов баррелей. Иными словами, когда мы видим новость о том, что коммерческие запасы 7 миллиардов, но это запасы, которые куда-то перемещаются, которые где-то находятся в рамках существующего, уже действующего производственного цикла. И сегодня они вот такие, завтра они меньше, послезавтра они чуть больше. Важно, сколько нефти нужно
и сколько нефти не хватает из-за ограничений с поставками. И еще раз обращаю внимание, что ОПЕК в своем прогнозе, который был вот буквально на этой неделе, когда мы записываемся, опубликован, ОПЕК исходит из того, что будет отложенный спрос. Понятно, что это в интересах ОПЕК подобного рода вещи прогнозировать, но нас интересует, кто окажется прав в итоге. Потому что может сыграть и мнение МЭА, и мнение ОПЕК. И зависеть это будет от того, как быстро все-таки удастся урегулировать конфликт на Ближнем Востоке и насколько быстро удастся восстановить поставки с этого самого Ближнего Востока на мировой рынок. Но может быть, что сыграет третий вариант, который ни МЭА, ни ОПЕК не рассматривают, а именно конфликт затянется. То есть он и так затянулся, а он еще больше затянется. И конфликт перейдет уже в 2027 год. Проблема лишь в том, что тогда у всей мировой экономики начнутся проблемы, которые сейчас гасятся. Некоторым сокращением спроса в отдельных странах за счет высвобождения стратегических запасов, которые гасятся стратегическими запасами других стран, которые просто вбрасываются на рынок. Вот это все к моменту исчерпания этих запасов может очень сильно ударить по мировому рынку. Это все в смысле ситуации нехватки предложения в условиях продолжающегося конфликта на Ближнем Востоке. А если еще конфликт затронет больше промышленных объектов, располагающихся на территории стран Ближнего Востока, если еще больше пострадает нефтеперерабатывающая инфраструктура, нефтетранспортная инфраструктура, то эти последствия последствия текущего кризиса будут отзываться как минимум до конца текущего десятилетия. Но такого рода сценарии большие организации, как правило, не рассматривают. Возможно, потому что они выглядят очень уж пессимистично. На сегодня, дорогие друзья, все. Всего хорошего. Александр, спасибо за комментарий. Друзья, подписывайтесь на Геоэнергетик Инфо. А если хотите увидеться лично или даже пообщаться, ждем вас этой осенью на промышленно-энергетическом форуме ТНФ Тюмени. Ждите эфиры и публикации с полей форума от нашей команды. Все ссылки в описании к видео и закрепленном комментарии. До новых встреч! Да, приходите на выставку, по крайней мере, она открыта. Там оборудование, там интересно, и действительно можем там пересечься. Собираемся быть на этом мероприятии. Всего хорошего. До свидания.